Фиксируйте, доказывайте, что хотите. Офицер, прошу заметить, что люди имеют предвзятое ко мне отношение. Потому что ты людям уже настолько уже гадостно. Виктория, с днем рождения тебя, ты самая лучшая на свете. Я сегодня уже устал это повторять. Я вот реально, я только недавно весь день Шмары называл, только недавно Шмары называл, а уже самая лучшая. О нет, такого я точно не говорю. Осуждаю такие высказывания. Я тоже. Я это вам высказываю, и это осуждаю. есть на видеофиксации. Ну, я не знаю, баран, офицер. что ли? Офицер, я не знаю, это какая-то А глупость еще совершенно. другое слово тоже есть на видеофиксации. Заберите куда его, пожалуйста. Вот, кстати, Положи, вот мой друг положи. Ваня, вот мой друг Потрогай. Ваня, он был весь день сегодня, Ваня. Она моя, Потеряли да. кадет. Хуяли, Это бля. мой друг Ваня. Пиздите его, моя. пиздите его, пацаны, пиздите Моя, она его. моя. Офицер, пиздите сотрудника вашего. Агент, вы будете забирать того человека? Эй, или нет? воу, За что чё? вы его берете? Да, Вы, блядь, задерживали, заберите того, кто собственно, да. нарушает. Кто оскорбляет? Чё вы, блядь, вяжете кого-то, хрень пойми кого? Не Вот понял. просто ни за что. Вам, блядь, Всё, я говорят на собираю лицо вас, все молодую люди, то леди, что собственно, да. есть человек, Ладно, который разбирайся, оскорбляет ладно. и так далее. Амелия, Вы его не стойте, вяжете, стойте, вяжете стойте, остальных. стойте, да? Дай мне ключ от магазина. Вы слышите этого офицера? Я его не слышу. Меня слышно? Нет, не слышно вообще. Вот, Слышно. сейчас Вот, теперь да. Вы задержаны по статье 3.3 нахождение маски в общественном месте. Вы имеете право хранить А вы молчание. попросили Всё, что вы меня скажете. ее снять? Я всех Да. предупреждал, чтобы снимали вас маски. не Я уже было второй. слышно было. Не было Офицер, я тоже слышно считаю, вообще. что Да это ваша совершенно проблема, что вас не было прецедент, слышно. такого не Это должно ваша проблема, то, что вы повторяться. меня не слышали. Это ваша А, проблема, серьезно, что это вас ваша не было проблема, слышно. Я еще раз Тут говорю, вы имеете реально право уже хранить ваша молчание. проблема. Все, что вы скажете, будет Всё, исполнено против вас в суде. задерживаю Также и вы имеете право на поехали. адвоката. Если Вы у вас должны есть меня адвокат, были он будет попросить представлен об в суде. этом. Также у вас есть право на один телефонный звонок в течение 5 минут присутствия офицера. давайте Вам строго еще по Если нужно- вы не регламенту согласны работаете. с нашим Нет, решением, не- можете подать заявление в суд. Я зачитал вам, вы имеете право хранить молчание, все, что вы Офицер, скажете, всё будет верно. исполнено против Офицер, вас в суде. вы Также вы самый имеете право на лучший адвоката. офицер Если у вас на нет свете, денег, всё средств на адвоката, он будет представлен вам государству. Также у вас есть право на один телефонный звонок. Если у нас нет денег, пойдемте за мной. Если у вас нет денег, верно, офицер. А можно вас пойдемте за спросить, мной. а если вы по одному вызову ничего не делаете, то что делать нам? Процессуальные Виктория. действия нарушены были, вы Виктория. должны его отпустить, иначе тут Перед я уже тем, пойду как, и подам иск в подать суд. жалобу, Да я сам. Подавайте их в суд. Хорошо. Так вызывай адвоката. Виктория. Так, все, вы можете И подать X. адвоката лучше вызови. Сейчас открою дверь патрульного автомобиля, после чего Сразу же посажу туда, Всё, задержу. всё. Пристегну ремнями Слышь, безопасности. как приедешь туда, вызывай А, адвоката. Закрою сразу. дверь за ним патрульного автомобиля. Хорошо. Злодеев, блядь, вас Видео- просят видеозапись забрать ведет. человека, который Да, да. оскорбляет. Молодой человек, отойдите от двери, пожалуйста. Вы меня выслушайте сперва. Отойдите от двери, пожалуйста, я хочу сесть. Вы меня выслушайте Гражданин сперва. Мастерской снимается. Отойдите Сколько от раз двери. у вас просил забрать человека. потому Отойдите, что я пожалуйста, хочу от двери, написать молодой человек. Секунду, сейчас. Да, блядь, ебать вы нахуй какие-то, я не знаю, неадекватные, Нормально что ли. выражайтесь, молодой человек, нормально Так выражайтесь. вы где работаете, вас нормально, вызывали бля, как по с одному вами? вызову, Показал- блин, вы показал уходите удостоверение, от вас вызова что видели. этого, Не алло. нужно Да, показывать свой характер, понимаете? Все мы можем показать характер. Кадет, побраться. Ой, в машину сядь, ну. О, по-братски, да. Мужик далеко. Мужики, далеко пойдете, я вам говорю. Да он даже, забыл, что он должен был Нет, сделать. мужики, я вам говорю, вот вы офицеры, 3 офицера, далеко пойдете, далеко. О, еще избиваем Машину людей. сядь, ну. Ну все, ребят, я вам говорю, вы попрете далеко и надолго, я вам это отвечаю. Микель Навара, пожалуйста, вы хотите с нами проехать или как? А откуда вы меня знаете, давайте. О, Ну, откуда вы меня знаете? Рони Навара знаете? Знаете. Ну, и что я его знаю? Вы меня не можете знать. Извините, никак. можете отойти? Ну, почему-то я знаю ваше имя, мы с вами Вы здоровались. меня не знаете. по-моему. Вы меня не знаете? В смысле, вы с ним поздоровались, и вы знаете его имя? Это как? Я с ним не Я с ним здоровался, общался, агент, да. офицер, Я вас кто не там. знаю. поехал. Я вас не знаю. Олег, Это Олег. как вы с людьми здороваетесь, и вы знаете их имена? И что, какой-то особенный? Гражданин, я Что? 2-3 раза просил снять Я маску. вас не слышал. Это ваша проблема. У вас была беда с голосовыми связками. Вы Хорошо, должны были у вас есть спросить видеофиксация меня. этого? Конечно, конечно. Все, сейчас проедем. Поедем, а адвоката мне вызовите, и я покажу вам, Если что у вы меня были нарушили. проблемы с голосовыми связками, то вы можете быть свободны. Согласны? Я с вами не хочу ничего иметь, разговаривать с вами не имею желания, потому что вы нарушили много чего. Много Нарушил, чего да? вы- Конечно, много чего не сделали.
Вы ко мне подходите, вы должны поздороваться, дать предупреждение. После чего даже Я сначала... предъявил вам жетон, сказал видел. статью. Не видели? Ну, ваши проблемы. Это ваша проблема. Не моя. Ваша проблема. Я предъявил вам жетон. Я не видел и вас не слышал. У вас была беда с голосовыми связками. Это меня не касается, что у вас проблемы с голосовыми связками. Это вас касается. Это ваши трудности, это не моя трудность. Вы еще хотите, чтобы я отвечал за ваши голосовые связки? Да нахрен оно мне надо? Может мне еще прийти у вас дома убраться, что ли? Или за вас газончик ваш подстричь? Ну и куда мы едем? Походу даже штат не знаете, да? Чё, ребят, взятку хотите, да? Вы в курсе, сколько времени вы имеете право меня задерживать? Я с вами разговариваю. Он что-то говорит, я его не слышу. Теперь меня слышно? Агент, агент я, агент, а ты? Офицер Рич, вы тут? Вас не слышно, Ричи. Задержанный, вы что-то говорите? Можете проверить свой голосовой связь, пожалуйста. Агент Алло, Ричи. слышно меня? Вас слышно. Да. Вот, У вас я говорю, бодикамера же пишет или... меня, конечно, конечно. Можете ее выключить? Вырубить? Мгм. Да? Сейчас открою дверь патрульного автомобиля, после чего вытащу оттуда задержанного. Круто. С лицом ко мне встаньте, да, спасибо. Офицер Ричи, проедемся, отъедем чуть-чуть. Ой, бля.
Ну и чё? Чё там? Офицер, Не мешайте. Ох, вы зря разбили мою камеру, офицер. Очень зря, очень зря. Очень зря вы его разбили. Вы можете, пожалуйста, отъехать? Иди сюда, иди. Нахуй иди. Ты дохуя законов знаешь? Конечно, дохуя законов знаю. Чё, Какой ты- духом сильный, Да, сильный. дохуя сильный, блядь. Вообще, Это да, проблемы? пиздец? Вообще Бля, пиздец. проблемы у тебя, походу, я смотрю, ты чё такое, Проблемы у тебя будут. блядь? Как где будут, ну? Проблемы у тебя в мэрии будут, В скажи. мэрии, да? Когда Конечно. будут? Когда будут? Вот Расскажи. сейчас я поеду, и у тебя будут проблемы. Да? Да. Ты же мой жетон ничего не видел. Как ты, блядь, меня опознаешь, дурак ебан? Ты как со мной разговариваешь? Я так с тобой разговариваю. Мы что, на эльфийский переходили? Я не переходил на эльфийский. Что с такой за эфильский язык? Я не знаю, почему вы оскорбляете меня. Ну, я хочу так. Да много чего вы хотите. Да? Конечно. Я тебе еще раз вопрос задаю. Ты дохуя Не законов ты, а знаешь? вы. Нет, именно ты. Ну вот ты подойдите к бетону и разговаривайте с бетоном. Во время движения вы что-то мне говорили, я вас не слышал. Еще раз А я повторите. ничего вам не говорил. Ну, значит, будем решать вопрос за голос. Сейчас человека под руку, после чего пойду за собой. А, Сейчас хочу за дерево лицом к стене вот сюда встань. не встану, бля. Я тебе говорю, встань. Я не встану, бля. Я тебе говорю, встань. Ты глупый? Бля, бездарь. Лицом встань. Ну и чё вы меня бьете, я не пойму. Я тебе говорю, лицом встань. Ну и чё, сука. зачем вы меня бьете? Лицом, я тебе говорю, встань, блядь. Ты глухой? Я мотал вот тут. Можете быть? Ну и чё дальше? Ну и чё? Много на себя берете, да, офицер? Подожди. Я много на себя возьму, блядь. Ты, я смотрю, духом сильно. Да, да, да. Что-то голосок у тебя дрожит как-то, блядь. Ты чё Боишься? конченый, блядь? Иди нахуй отсюда. Ты чё меня оскорбляешь, ты, блядь? А ты чё, только можешь бить людей, которые в наручниках, да?
Я тебе еще раз говорю, встань лицом к стене, ты что, глупый, Иди блядь? нахуй тебе Не пойду говорю. я нахуй, ты что, охуел, блядь? Сейчас я тебя за хуй возьму, ты охуеешь, ёпты. Да, давай. Что, давай, тебе жена в постели будет, и то, если она у тебя будет, нахуй, без ты. В отличие от тебя она у меня есть. Ой, как ты меня обидел, блядь. Ну и чё? Стой тут. Ага. Коля, блядь, стоять должен. Ну, в чем дальше? Чё, офицер, давайте, продолжайте свои действия. Я жду. Алло, офицер. Что с вами? Все, чекапор поведу с собой. У вас, походу, с Краймом связи, да, офицер, я смотрю? Чекапор после чего поведу с собой.
откат. Бля, кобыла. Я тебе на ферме, блядь, раз 10 сказал, чтоб я снял маску. Чтоб ты, точнее, снял маску, блядь. Ты мне что-то говоришь по моей голосовой связке, когда все прекрасно меня слышали. Ты это понимаешь? Ты сейчас выебываешься, что-то пытаешься сделать, но по факту ты же не прав. Алло. Иди нахуй. Нахуй твоя жопа хороша, это во-первых, блядь. Так чё, как с тобой решать сейчас будем, ну? Ты залупу мою облизнешь, но денег ты от меня не получишь. Да какие деньги, блядь? Ты чё, ты думаешь, мне деньги интересуют? Мне нужна информация. Знаешь, какого характера? Пошел нахуй! Бля, ватсок. Сейчас возьму задержанную под руку, после чего поведу его с собой. Пойдемте, прогуляемся. Они как-то непонятно к вам приехали, вы их даже не вызвали. Мы вон там вот недалеко были. Да вы чё, что-то я вас... Знаете, что такое спецсвязь? Понимаете? Не знаю. Мы... Не знаю. Короче, что я тебе объясняю, ватсок? Сейчас пишу задержанную руку. В принципе, задержанный дал небольшую информацию, так что... Ой, ты мой получил, а не информацию, блядь. Да, расскажешь. Ой, на, ебать. Че куда? Да, надо его где-то оставить, высадить. Окей. Сейчас я GPS-карту поставлю меточку. Я сам знаю, где тут есть место. Давай сюда. Тихо, в местечке его выкинем, да и все. Опа! Ехайте. Поедем. Поехали. Молодой человек! Да, что ты? Что он стоит? Не правильно. Так скажем.
Все, выкидывайте его. Сейчас открою дверь патрульного автомобиля, после чего вытащу оттуда гражданина. Настегну сначала ремни безопасности. Сейчас сниму наручники, достану ключ с тактического поезда и сниму наручники гражданина. Всего хорошего.